Всем привет! Меня зовут Татьяна. Я являюсь партнером компании Skinny Body Care. Сегодня 13 июня, пятница. Несмотря на этот чудесный день, и сегодня ночью, с четверга на пятницу, нам пришла очередная зарплата. Зайдем мой кабинет компании. Как же это классно, получать зарплату каждую неделю. Посчитаем, сколько это будет в рублях. Я сижу дома в декрете, если не мешает мне зарабатывать. Курс доллара 34,36. Посчитаем, сколько в рублях. 9068 рублей. За неделю в интернете, в Одноклассниках. Обожаю свою компанию. Супер! 10 дней, если вы хотите получать зарплату каждую неделю. Всем пока-пока!